Добро! Не меняй, не забывай, не суйся. Успехися, доброте! Все, кто едет с земли, ходил ли вам цветя и души. Все, а теперь мы с вами сейчас будем говорить о изнутри.

нам, чтоб вам Миколай подарил самые лучшие подарки. По Фонарики машем, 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 машем. Еще машем, машем, руком ничего не делаем, машем. Улыбаемся и машем, улыбаемся. Еще. Наш коллектив. На... Наш коллектив называется «Дети как дети». Вступайте в группу, давайте дружить. На видео на ВКонтакте. Какую да, это... группу они ж не знают, где искать? А там... Еще раз. Наш надо коллектив идти. называется «Дети как дети». Найдите, Найдите нас в ВКонтакте. Давайте, Давайте дружить! Без помощи, это же съемка, не надо. Наш коллектив называется «Дети как дети». Найдите, Найдите нас в ВКонтакте. Давайте! расправите давайте сюда выкладывай давайте нет девчонки а кто мне поможет давайте мне надо вот книжечки косту <музык> красивая сумочка. надо было подписать М -м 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 -м. Это тоже сюда. Хоть все это носить. Выше у нас это. Мужская сила. Кому угодно, мальчику, девочке. Эм, И вот, э, что ему сказать? Первому, чтобы, чтобы не боялся, чтобы, ну, мальчику, если передать, чтобы он не боялся, чтобы у него всегда было все хорошо, чтобы он был смелый, как настоящий мужчина. Ну что, пожелания самые лучшие, что мы все очень переживаем, очень, ну, хотим поддержать, и чтобы все хорошо было, чтобы этот праздник коснулся каждого украинца. А кто такие святые Миколай, Дита? А Кто-кто? Пошникам не надо подарки, да, дарить? Вот да. А вы себя хорошо вели? Я да. Так, я обожаю всем детям, которые в Донецке, там, где идет иде, иде, линия войны, чтобы у них было мирное небо над головой, чтобы Святой чтоб, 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 чтоб Николай принес добрые, хорошие подарки. И закончилась война у них там. Да. И, и, и везде закончилась война. А у всех друзей, даже в Захе, в Востоке, ну, это все наши друзья, даже не понимаю, как можно делиться на два расхода. Все мы одно целое, все мы друзья и все мы будем жить всегда в мире. Уважаю всем детям Украины, миру и Ну, хочу вам пожелать, чтобы уже это... Чтобы вам война у вас там закончилась, ничего там, такого не было, не бомбилось. А что бы ты хотел подарить? Ну вот если бы у тебя была возможность что подарить таким же детям, как ты, что бы ты им подарил? Мир. Ну я бы подарил мир, потому только мир будет бы невозможно будет подарить. Ну и игрушки там всякие, чтобы они развлекались. Чтобы у вас было все хорошо. Ну и всего хорошего. Я хочу вам здоровья, мира, мира ваших домов, побольше игрушек, одежды теплых, побольше еды, конечно же. С наступающим Новым годом! Привет! Хотим вас поздравить с наступающим Новым годом! Скажите, чуть-чуть вам счастья, вам счастья, Щоб вам завжди везло, і ми бажаємо вам перемоги і миру у світі, щоб ви як можна скоріше повернулися додому, до своїх родин, мами, миру!